Всем привет! В своем очередном творении я буду использовать профиль двух видов. Это у меня профиль 20 на 20 с толщиной стенки 1,5 мм и профиль 20 на 40 с толщиной стенки 3 мм. Зарезаю углы под вот такую конструкцию. У нас их будет 2 штуки. Две свариваемые детали уже готовы. Сварочные места, там где я зачищал швы, обработал финишной шпаклевкой, дабы все у нас было в идеале. Плавно переходим к трубогибу. Гну из профильной трубы 20 на 20 2 круга. Согнул 2 идентичных кольца и сейчас все свариваем в единую конструкцию. Весь металл зачистил, также отрезал вот такие 2 полоски и сейчас их вариваем на свои места. Оба кольца привариваю к нижней части. Теперь окрашиваю все молотковой краской. Окрасить-то я красил, друзья, но забыл сказать, что сверху я добавил для жесткости еще одну перемычку. И осталось дождаться, когда высохнет полностью краска. Ну вот, друзья, краска уже подсохла, дровница заняла свое место рядом возле камина. Немного заполнил дровами и можно разжигать камин. До скорых встреч, друзья. Пока-пока.